Привет всем, дорогие друзья! Сегодня мы с вами разберем группу ДДТ, песни «Метель». Возьмем акустическое соло. Оно очень простое. Сначала я сыграю соло вместе с фонограммой, а потом разберу его отдельно. Соло играется сначала на второй струне, пятый, четвертый, третий лад, то есть. Далее играется то же самое, только на первой струне. 5, 4, 3. Дальше, так же как первый раз, то есть на второй струне 5, 4, 3. И дальше 3, 2, 1. Далее идет первая струна, 5, 4, 3 опять. И дальше идет третья струна, 4, 3, 2. Далее идет вторая струна, 7, 6, 5. Дальше третья струна, 2, 1, 0. Далее вторая струна, 5, 4, 3. И далее четвертая струна, 2, 1, 0. И опять повторяем. Вторая струна 7, 6, 5. Третья струна 2, 1, 0. Вторая струна 5, 4, 3. И четвертая струна 2, 1, 0. И в конце еще двойка на третьей струне, второй лад. И дальше пошло повышение. Первая струна 7, 6, 5. Далее 9, 8, 7. Также первая струна 7, 6, 5. Далее также первая струна 12, 11, 10. Дальше первая струна, также все 14, 13, 12. Далее та же самая струна 17, 16, 15. Далее эта же струна 19, 18, 17. И концовка у нас получается первая струна 5, 4, 3. Вторая струна 5, 3, 0, 3, 3. То есть дальше идет третья струна 4, 2, 0. Идет четвертая струна. Так, четвертая струна идет дальше 2, 0, 4, 2. И получается у нас концовка. Спасибо всем за просмотры. Подписывайтесь на канал. Также дальше будут разные разборы на разные песни, которых
нету в интернете. Потому что это соло я подбирал сам. Всем спасибо, всем пока.